Друзья, приветствую вас на канале, посвященном погоде рынка недвижимости Украины. Сегодня мы с вами будем подводить итоги прошедшего первого квартала 2026 года и будем говорить традиционно о рынке жилой недвижимости города Харькова. Через призму времени и цифр попробуем разобраться с процессами, которые происходили. Период сравнения будет у нас 1 месяц, то есть будем сравнивать февраль с мартом месяцем. И период сравнения будет длительный, но это уже в конце видео, досмотрите его, пожалуйста, где тенденции на протяжении 12 месяцев мы отслеживаем, я и компания Alim Consulting, и об этом тоже будем говорить. То есть, что произошло с недвижимостью в течение 1 года. Да. Не был, друзья, на связи, так сказать, на протяжении 2 недель, наверное, да. Связано было с тем, ну, не записывал видео, с тем, что пришлось, так сказать, ехать в Украину, побыл там 10 дней, ну, и понятно, что вернулся на Кипр. И, друзья, ну, что вот, просто чисто, как оно называется, свои, так сказать, даже не эмоции, а я меньше подвержен эмоциональным каким-то умозаключениям, да, а вот то, что я увидел, хотя я ж в Украине прожил 30 лет, это где-то на полгода уезжал, потом вернулся, и опять сейчас вернулся обратно на Кипр. Друзья, ну это как ворота в ад, заехать на территорию Украины, ну и также выехать. Слава Богу, что Боженька дал мне дожить до 60 лет, где я могу, в общем-то, собрать чемоданчик и, так сказать, уехать, да, с территории, в которой, ну, что-то неимоверное творится. Поэтому, друзья, это такое отступление по поводу того, что все познается в сравнении. Я просто не понимаю, откуда у людей, которые... Эти же люди такие же, как я прожил в Украине 30 лет. Откуда в них столько ненависти к таким же людям, как и они. Неважно, это русский, украинец, ну, к русским особенно понятно, но друг друга они тоже там так же любят. То есть это всеобщее помешательство. И как можно было целую страну, которая в свое время при Советском Союзе это была республика, которая насчитывала 52 миллиона населения, она была одна из первых по экономическим показателям, довести до состояния, когда сейчас ну, порядка 25 миллионов людей живут в Украине, разрушена экономика, порваны все, так сказать, логические цепочки, которые связывают даже не просто экономические процессы, а которые связывают просто отношения друг к другу. То есть это катастрофа, это просто катастрофа. Как можно было довести до такого страну? Я могу только себе предположить, да, что это, ну, это надо было очень сильно постараться. Ну, да бог с ним, дай бог вам, друзья, здоровья. Я знаю, что меня смотрит больше часть людей, которые с Украины. У меня очень много друзей по всей Украине, по всем областям. Поэтому переходим к рынку недвижимости. Извините, что затянул, так сказать, ну, начало своего видео. Итак, друзья, постараемся разобраться, что происходило с недвижимостью. И, конечно же, через, как я люблю говорить, призму времени и цифр будем говорить о процессах, которые я наблюдал благодаря статистическим данным, которые мне любезно предоставляет компания Olymp Consulting. Итак, друзья, давайте попробуем вместе с вами разобраться с этими процессами. Перед вами карта. Карта это у нас северо-восточная часть Украины, куда входят 4 крупных областных города. Будем говорить сегодня, конечно же, о городе Харькове. Видим. Давайте расскажу, как пользоваться данной информацией. Здесь обобщенные данные. Помните, наверное, все помнят, кто такой Шерлок Холмс. Помните, как он раскрывал преступления.
И один из методов, который он применял, это был метод дедукции. Я в своих исследованиях применяю как метод дедукции, так и метод индукции. Но метод дедукции – это когда вы от общего идете к частному. То есть вы видите всю картинку того, что происходит с рынком. В данном случае мы говорим о рынке жилой недвижимости. И потом уже переходим к частным моментам. Метод индукции, о нем мы поговорим уже чуть позже. Итак, друзья, давайте вот эти обобщенные данные я просто проговорю. Население довоенное на 1419 тысяч, то есть это город был миллионник, даже больше. Сейчас, скорее всего, живет меньше миллиона человек. Но так как город все-таки прифронтовой, город, в котором много военных, город, в котором развита военная, так сказать, промышленность, так называемый ВПК, военно-промышленный комплекс, да, там дроны делают, еще что-то делают. Поэтому он показывает, в общем-то, несмотря на близкое свое расположение к границе с Российской Федерацией и приближающему фронту, показывает вполне, так сказать, неплохие, я бы сказал, безумные цифры с точки зрения роста стоимости квадратного метра. И сейчас мы это все обсудим. Значит, сколько населения сейчас не знает никто. Кто живет из Харькова, напишите. Скорее всего, это уже, как я еще раз повторюсь, меньше миллиона людей живут. Но точную цифру, наверное, никто не знает. Дальше, друзья, количество предложений, которые попали в исследование, то есть это генеральная выборка, куда попали ну, жилая недвижимость, первичный, вторичный рынок. Она составляет 37 тысяч объектов жилой недвижимости. Напомню, это первичный, вторичный рынок, что на 0,5%, то есть на полпроцента меньше, чем это было в феврале месяце. Поэтому друзья, которые мне пишут о том, что да, такого не может быть, и там всякое разное. Ну, друзья, я еще раз повторюсь, откуда информация. У меня есть патент и авторское право на софт или программное обеспечение Olymp News, которое позволяет мне работать с большими цифрами. То есть я мониторю весь рынок недвижимости Украины по всем его сегментам. И 37 тысяч объектов жилой недвижимости попали в данное исследование. То есть это, ну, не просто, как оно называется, репрезентативная выборка, то есть выборка с большим количеством объектов исследования, она еще и релевантна, я это еще делю на классы, это тоже научная методология, которую я применяю. Итак, переходим, друзья, к социальному жилью. Это вторичный рынок. И видим, буду говорить только в процентном соотношении, что происходит. Продолжает происходить безумие, рост замедляется, но все равно он присутствует. За месяц плюс 0,34% по социальному жилью вторичный рынок. Дальше, друзья, аренда, социальное жилье, один и тот же класс. Сравниваем это долгосрочная аренда. Декабрь 2025 год с мартом 2026 года. В процентном соотношении буду говорить рост на 1,33%. Но я предполагаю все-таки, что это достигло своего апогея безумия, то есть и рост стоимости, и аренда. Я объясню потом, почему я так считаю. Досмотрите до конца видео. Переходим к эконом-комфорт бизнес-классу, вторичный рынок. Здесь мы уже видим на протяжении, друзья, январь, февраль, март, 3 месяцев, как что-то поменялось. Да? А поменялось то, что стоимость квадратного метра стала, в отличие от социального жилья, это самый большой класс рынка недвижимости. Так вот, эконом-комфорт бизнес-класс начал уже показывать 3 месяца или показывает снижение минус 0,14%. В данном случае период сравнения, помните, мы говорим февраль, март месяц сравниваем. Переходя к первичному рынку, друзья, здесь мы тоже видим снижение, минус 0,18%. Это квартиры эконом-класса. Первичный рынок квартиры комфорт бизнес-класс опять с какого-то перепуга показали незначительную динамику роста, плюс 0,22%. Ну и первичный рынок элитный класс, друзья, подешевел за месяц минус 0,14%.
Давайте, друзья, теперь поговорим о декомпозированных данных, то есть более подробно разберемся по классам, что происходило с рынком жилой недвижимости. Перед вами карта города Харькова в разрезе административных районов. Это класс социальное жилье, самый большой класс рынка недвижимости. Мы видим, что наибольший, то есть это единственный класс или один из немногих, который продолжает на протяжении уже больше года, да, показывать нам динамику роста. С чем это связано? Ну, честно, точно не знаю, но предположение есть. Наверное, если будет время, в конце видео об этом расскажу. Так вот, друзья, что бросается в глаза? Что наибольше всего подорожала жилая недвижимость в Основнянском районе плюс 0,37% и в индустриальном районе плюс 0,37%. Показываю указочкой. Меньше всего подорожала недвижимость, мы видим в Шевченковском районе плюс 0,29%. Период сравнения, напомню вам, февраль-март 2026 год. Ну, в абсолютных цифрах можете сами прочитать. Переходим к следующему слайду. Этот слайд, друзья, традиционно говорю, появился благодаря вам, моим подписчикам, кто смотрит мой видеоканал. Обязательно подпишитесь, друзья, потому что у меня смотрит больше людей, чем подписано. Так вот, мы будем говорить о том, что произошло с рынком жилой недвижимости города Харькова на протяжении всего периода времени, ну, в котором идет война. Да? То есть мы сейчас разберемся очень подробно, что же произошло с недвижимостью не за месяц, не за год, а за 4 года и там 2 месяца, 3 месяца войны, да, первый квартал уже. Так вот, давайте на примере класс социальное жилье я проговорю то, что нарисовано на данном графике рисунке. Это уникальный контент, поверьте мне, никто в Украине не делает ничего подобного в плане исследования рынка недвижимости. Поэтому давайте разбираться. Вспомнили, что 2022 год, в феврале началась война. Здесь у нас поквартальное исследование. Естественно, мы говорим о первом квартале. Это март 2022 год. Социальное жилье стоило $682 за квадратный метр. Также мы, друзья, видим, что на протяжении первого года снижение было, в общем-то, ну, незначительно, порядка там 10, наверное, 9%. Рэперные точки есть, можете посмотреть. Второй год войны стоимость, в общем-то, незначительно также снижалась. И это было связано, даже было где-то ну, вот такое впечатление, что вот здесь, видите, плата, некая плата, то есть когда стоимость квадратного метра снижалась, но очень прям незначительно. Это было связано, скорее всего, вот с этим контрнаступлением харьковским, да, вы помните, Российская Федерация отвела войска с Сумской, Черниговской, Харьковской области. Ну, и вот в это время недвижимость, так сказать, не сильно дешевела. Почему? Потому что люди все-таки надеялись, что война закончится. Третий год войны мы увидели значительное снижение, порядка там 13%. Вот показываю так указочкой. Рэперные точки есть, можете пересчитать сами. А вот что произошло в четвертый год войны, буквально с первого квартала мы увидели, стоимость квадратного метра начала расти и растет по сегодняшний день, ну, данного класса рынка недвижимости. То есть с чем это связано? Ну, друзья, скорее всего, я предполагаю, всего лишь предполагаю, что ну, я точно знаю, что макроэкономические показатели, которые характеризуют развитие экономики, точно влияют на состояние рынка недвижимости. Но я также знаю, что это внутренние факторы, которые влияют на развитие и состояние рынка недвижимости. Также есть внешние факторы, которые влияют. А внешние факторы, вот это бла-бла-бла, которые у нас, ну, у нас же карнавальное общество, люди любят смотреть, там, я не знаю, 95-й квартал и подобные всякие разные ток-шоу, да, где их веселят, да, им нравится. Но вот во что это превращается, мы уже почувствовали на своей, так сказать, заднице. Так вот, смотрите, скорее всего, я предполагаю, что еще один шоумен, вспомните, да, Дональд Федорович Трамп,
который пришел в большую политику второй раз, то есть крупный геополитический игрок, представляет Соединительные Штаты Америки. И он говорил, что я закончу войну за один день, потом за месяц, ну, там, наговорил еще 30 бочек арестантов. То есть я так предполагаю, что вот этот внешний статистический шум, он повлиял на людей, которые продавали. Мы сейчас говорим о продавцах. Понятно, что покупатель хочет купить дешевле, а продавец хочет продать дороже. И поэтому именно с этим связана стоимость квадратного метра. Люди, продавцы, понимая, что крупный, так сказать, ой, извините, крупный геополитический игрок в лице целого президента Соединительных Штатов Америки говорит, что война закончится, они предполагают, что да, действительно, это возможно закончится, и во время войны продавать себе дороже, так называется, ну, продать дешевле называется. Поэтому мы или поднимем стоимость квадратного метра, потому что после войны, естественно, рынок недвижимости будет находиться в более, так сказать, оживленном состоянии. Но я предполагаю, что именно с этим связан рост на протяжении уже больше года. И по этому классу жилья, это класс социальное жилье в городе Харькове. Но если, подводя итоги, что произошло за 4 года и там 3 месяца, да, войны, то мы, вот внизу табличка есть, видим реперные точки. 682 это у нас март 2022 год, и март 2026 год 590, снижение на 13,49%. То есть 13,5% за период войны подешевела жилая недвижимость, класс социальное жилье, самый большой класс рынка недвижимости, который эксплуатируется на территории Украины. Ну, надеюсь, я ответил моим друзьям, которые смотрят меня, что же произошло с рынком жилой недвижимости на протяжении всего периода войны. Дальше, друзья, поговорим с вами о аренде. Это очень быстро пройдемся, буквально, так сказать, аренда, класс социальное жилье. Это поквартальные исследования, мы говорим о долгосрочной аренде. Обращаю внимание, вот внизу здесь есть, видите, такая строка «Харьков. Средняя аренда». Сюда входит одно-, двух-, трехкомнатные квартиры. Давайте посмотрим просто вот на процентном соотношении за квартал, за последний квартал, сравнивая декабрь 2025 год с первым кварталом 2026 года, мы видим рост плюс 1,33% аренды. Много это или мало? Я вам свои, так сказать, соображения на это расскажу, об этом будем обсуждать в конце видео. Следующий слайд. Давайте тоже очень быстро пройдемся. Эконом-комфорт бизнес-класс. Это у нас стоимостные показатели. Естественно, мы говорим о вторичном сейчас рынке. Видим, что снижение минус 0,14% за месяц. Также можете остановить слайд и посмотреть в абсолютных цифрах по админ-районам, что происходило, и снижение по админ-районам в процентном соотношении. Следующий сегмент рынка недвижимости – это первичный рынок, квартиры эконом-класса, я прошу прощения. Это самое недорогое жилье на первичном рынке, снижение минус 0,18%. В абсолютных цифрах можете смотреть, можете увидеть это все еще и в процентном соотношении, что произошло за месяц. Следующий слайд – это первичный рынок комфорт бизнес-класс. Здесь мы увидели динамику роста плюс 0,22% за один месяц. Можете посмотреть в абсолютных цифрах стоимость квадратного метра данных классов на рынке жилой недвижимости города Харькова, ну и также в процентном соотношении динамику роста по административным районам. Следующий слайд, это последний слайд, будем говорить о рынке жилой недвижимости элитный класс. Это первичный рынок. Квартиры элитного класса строятся только в Шевченковском и Киевском районе. Ну, Шевченковский – это центральная часть, и Киевский тоже. Так вот, мы даже видим по стоимости, как они сильно отличаются одного и того же класса в зависимости от локации. Но в целом по городу Харькову снижение видим 0,14% за месяц. Друзья, переходим к следующему слайду. Это традиционный слайд, где я показываю, что произошло за год.
Немного саморекламы. Начну с того, что перед вами график-рисунок, где вы можете увидеть, что как вела себя стоимость по самому большому классу рынка недвижимости, класс социальное жилье. Также хочу напомнить вам, что я и компания Lim Consulting на протяжении больше 10 лет готовим индексы рынка недвижимости, которые, в общем-то, характеризуют состояние рынка недвижимости. И сейчас вот на примере этого графика рисунка я вам покажу и расскажу. И дальше вернемся опять, так сказать, к рекламной паузе. Итак, мы видим, что произошло за год с рынком жилой недвижимости. А точнее, рынок жилой недвижимости, класс социальное жилье, город Харьков, подорожал на 4,80% с какого-то перепуга. Рэперные точки есть по каждому кварталу, можете месяцу даже, не кварталу, и месяцу, можете посчитать сами вручную, Excel, счетами, у кого какие подручные, так сказать, материалы под рукой есть. И вот смотрите, здесь внизу еще показываю информацию, да, индекс стоимости жилой недвижимости составляет единичка, запятая 0,48. Напомню вам, что индекс рынка недвижимости, это опять самореклама, это показатель, который характеризует изменение стоимости недвижимости данного класса во времени. Он считается просто, показываю указкой 590. Если у вас есть статистика, это считается очень просто. 590 делим на 563. Получаем рост за год 4,80%, или же вот этот индекс положительная единичка, запятая 0,48. Друзья, я знаю, что меня смотрит фокус-группа людей, которые работают в финансовых учреждениях. Это управление рисками или риск-менеджмента. Данные специалисты очень хорошо знают, как меняется стоимость денег во времени. А я один из немногих в Украине, друзья. И это не пафосные слова. Знаю, как меняется, что стоимость квадратного метра недвижимости по всей Украине, по всем сегментам рынка недвижимости. На примере рынка жилой недвижимости просто вам это демонстрирую. Поэтому люди, которые меня смотрят, вот это фокус-группа, люди, которые работают в финансовых учреждениях, это управление по рискам, риск-менеджменту. Найти мне очень просто. В описании YouTube канала есть телефончик Viber, это Kyivstar. Также кипрский телефон есть, можете набрать. То есть можем списаться, можем созвониться, как вам удобно. Составим техническое задание, и вы будете получать всю информацию. Обычно мы делаем поквартальные исследования о том, что происходит с вашей недвижимостью, под которой ваше финансовое учреждение выдало финансовые, естественно, какие-то средства. Так вот, вы знаете, как меняется стоимость денег, а я буду вам показывать, как меняется стоимость недвижимости, под которую ваше финансовое учреждение выдало деньги. Надеюсь, понятно, да? То есть это на сегодняшний день очень востребованные исследования, поверьте. Вы можете поинтересоваться, кто такой Андрей Гусельников, компания Лимп, какие работы мы делаем. И скажу, что мы на сегодняшний день, и я, как в том числе физлицо, предприниматель, сделал достаточно много исследований, которые, в общем-то, вы можете просто найти как в открытом доступе, так поинтересоваться у ваших коллег. Даже, кстати, Приватбанк использовал исследование, которое я делал для того, чтобы, так сказать, получить получить, не получить, но предъявить претензии через Гаагский суд к потерянным активам Приватбанка, которые остались на территории Крыма. То есть я просто вот такими штрихами пытаюсь рассказать вам о тех глобальных, это действительно глобальные проекты с точки зрения того, что мы охватываем всю Украину и ретроспективные делаем исследования. Поэтому пишите, не стесняйтесь или звоните. Я думаю, что данная информация поможет облегчить ваш бизнес. Ну и, конечно же, мне дальше заниматься научными исследованиями и компания Олимп развиваться. Итак, друзья, за год, переходя уже к рынку недвижимости,
город Харьков, социальное жилье подорожало на 4,8%. Давайте посмотрим, наверное, это уже последний слайд у нас будет. Мы сравним два сегмента рынка недвижимости, это продажа и аренда. По продаже мы проговорили все подробно, только что 4,8% рост социального жилья за год. А вот то же самое жилье, социальное, друзья, уже в аренде. Внизу видим. И вот давайте Харьков, средняя аренда, и смотрим только в процентном соотношении. Но вот это, друзья, то, что я вам показываю, это, скорее всего, ну, люди, которые с экономикой знакомы, экономисты, да, они популисты. У нас же сейчас экономисты делятся, ну, ладно, не буду давать оценочные суждения, но я очень хорошо знаю, что люди, которые действительно в теме, они, увидя, что аренда, при этом, при всем, заметьте, я привел это все в долларах. Вторичный рынок продается за доллары, и аренда у нас в Украине это за гривну. Ну, так получилось, да, что аренда всегда это за гривну, но привязки к доллару. Поэтому я все вот это привязал к доллару и в долларах вам показываю. Так, в долларах за год аренда выросла на 6,19%. Ну, это, друзья, в самых, так сказать, фантастических мечтах инвестора, да, он мог бы увидеть такую цифру. То есть стоимость по предложениям квартиры выставлена для продажи на 5%, а аренда на 6,19%. Ну, почему я так, как оно называется, с сарказмом об этом говорю, да, предположить можем ситуацию, когда у вас есть 10 тысяч долларов. Именно мы сейчас о долларах говорим. Если вы захотите получать пассивный доход и положите эти деньги на депозит в любой украинский банк, то вы получите всего лишь 1%. Ну, там где-то полтора, но, скорее всего, это будет 1%. Вот 10 тысяч, это за год вы получите 1%. Сколько это? 10 тысяч, подождите. Ну, короче, это 1000 долларов получается, да? Всего лишь, представляете? То есть это вообще ни о чем. Ваши деньги будут использованы финансовым учреждением, и в течение года вы получите, ну, буквально там не о чем говорить. А если вы приобретете недвижимость, ну, понятно, не за 10 тысяч долларов, но за 20 тысяч долларов в Харькове точно можно за 15 купить, то вы, сдавая его в аренду, эту недвижимость, вы будете получать 6,19, ну пускай 6%. Это не чисто операционный доход. Здесь надо еще вычесть, так сказать, убрать затратную часть, но все равно это просто, ну, супер большая цифра с точки зрения, еще раз, логики процессов. Да, прифронтовой город, стоимость квадратного метра растет, стоимость, ну, в данном классе жилья социальная, аренда также растет. Но, друзья, я все-таки предполагаю, что вот эта ситуация нездоровая с ростом в аренде однозначно вот больше там, ну, 6-7% это не может, просто не может быть в принципе. Да. Тогда бы, как оно называется, финансовые учреждения, банки, да, понимая, что аренда, так сказать, растет, они бы вкладывались в недвижимость, но они не хотят этого делать, потому что риски огромные. Поэтому, друзья, посмотрим, понаблюдаем, что дальше будет происходить с рынком недвижимости. Но я предполагаю, давайте сейчас я закрою уже показ слайдов, что с недвижимостью во втором квартале, можно говорить, я думаю, что о третьем, мы будем видеть снижение стоимости квадратного метра. То есть на примере первого квартала мы уже увидели, что стоимость квадратного метра снижается практически по всем сегментам, за исключением социального жилья. Но это самый большой класс рынка недвижимости. Тут понятно, и он самый дешевый, кстати, поэтому там мы видим вот эти динамику незначительного роста. Во втором квартале мы увидим, друзья, я думаю, что по полпроцента, может чуть больше, чуть меньше снижение стоимости квадратного метра в целом по всем, так сказать, сегментам рынка недвижимости, включая первичный и вторичный рынок. Но это связано мало того, что я говорил, что вот эти внутренние показатели, которые влияют на состояние рынка измеряется
ну вот, стоимостью квадратного метра, да, это показатели такие, которые характеризуют, что происходит с рынком. Стоимость квадратного метра, количество объектов, которые были сданы в эксплуатацию, это первичный рынок, активность первичного рынка. Также характеризуется количеством проданных квартир на вторичном рынке и количеством выставленных объявлений или предложений, как я говорю, для продажи. То есть вот эти все показатели, они на сегодняшний день находятся, ну, ниже плинтуса, за исключением того показателя, который характеризует стоимость квадратного метра. И мы как бы, ну, с вами уже об этом говорили, что незначительно, но эта динамика роста продолжается. Поэтому второй квартал подводя итоги уже 2026 года, мы будем видеть снижение где-то порядка, то есть если сейчас 4 там, с половиной процента рост стоимости квадратного метра, мы март месяц 2026 года сравнивали с мартом 2025 года, то в июне 2026 года, сравнивая с июнем 2025 года, мы увидим снижение где-то минус 1,5%. Итого динамика будет еще положительная, но это уже будет 2,5%. Ну, может быть 2, я не знаю, может чуть больше. Ну, то есть вот эти тенденции, я уже их вижу и о них вам говорю. Не может при фронтовом городе, где активно идет наступление со стороны Российской Федерации, рынок недвижимости работать в противофазе экономики или процессам, которые мы наблюдаем в экономике. Друзья, ну время пройдет быстро. Запишу через месяц или через квартал такого же видео. Я записываю свои видео ежемесячно. Кто меня смотрит, давно знает. Ну а теперь вроде бы все рассказал. Пришла пора прощаться. Друзья, напомню вам, подписывайтесь на мое видео, на мой YouTube канал. Вы должны помнить, что я ваш скромный слуга. И компания Олимп Консалтинг готовим для вас ежемесячные обзоры рынка недвижимости Украины. Подумайте только по всем областным крупным городам Украины. И данная информация, ну, точно не даст вам заблудиться в каменных джунглях рынка недвижимости или будет путеводной картой в этих самых каменных джунглях рынка недвижимости. Друзья, еще раз подписывайтесь, пишите мне какие-то вопросы. Я адекватным людям отвечаю с удовольствием, люблю общаться с умными людьми, поэтому лайки, дизлайки ставьте, пишите вопросы, я с удовольствием отвечу. Ну и до встречи в следующих моих видеороликах.